Здравствуйте, мои дорогие любимые, с вами снова Карина, и сегодня мы в очередной раз погадаем на ваши отношения с загадным человеком. Нужны ли вы этому человеку, нужны ли вы для отношений? Насколько человек этот испытывает к вам какие-то чувства, да, и насколько он действительно хочет с вами быть. И гадать я буду вот на этой замечательной колоде Таро, она очень красивая. У нас с вами будет 3 позиции. Видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите, даже если оно записано много лет назад, вы его нашли на просторах интернета, и значит оно актуально для вас прямо сейчас. Итак, давайте выкладывать наши позиции. Первая карта покажет ваши чувства к этому человеку. А уже потом будем с вами смотреть его чувства к вам, нужны ли вы ему, как продолжатся отношения. Итак, ориентируйтесь по своим чувствам. Так вы будете точно знать, что выбрали позицию правильно. Можно загадать 3 разных человека. Можно загадать даже, если вы чувствуете, что в 2 позициях, допустим, или в 3 чувства ваши совпадают. Можно даже так смотреть несколько позиций. Итак, первая позиция у нас вот такие духи. Джорджио, Беверли-Хиллз. Вторая позиция. Универсо. И третья позиция, это у нас с вами Ив Роше, Зои Эликсир. Вот. Первая, вторая, третья. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы с вами начинаем с самой первой позиции. Остальные я пока убираю в сторону. Сначала проверяем ваши чувства. Правильно ли вы выбрали позицию. Итак, первые духи и первая карта. Ваши чувства. Ой, неправильно перевернула. Змея. Туз жезлов. Ну, эта карта, она на самом деле показывает очень сильную энергию кундалини, да, с одной стороны. То есть рост, развитие, страсть, энергия, мощный такой запал. Вы очень интересуетесь этим человеком. Но все-таки не будем игнорировать сигналы. Все-таки змея, да. Вам кажется, что в ваши отношения могла проползти какая-то змея. Понимаете? Вот могла. И вы из-за этого, конечно же, переживаете, наверное, думаете об этом. То есть, с одной стороны, вы испытываете к человеку притяжение, влечение, вы о нем постоянно об этом человеке думаете, может быть, даже наблюдаете за этим человеком, даже когда он не рядом, да. Постоянно хотите общаться с этим человеком, его внимание хотите, но и подозреваете в чем-то. И, может быть, точно знаете, что есть какая-то змея, враг для отношений, да? Ну, хорошо, давайте посмотрим, если вы себя узнали, а что чувствует этот человек по отношению к вам. И здесь у нас вышла карта, значит, паук. Это у нас колесо фортуны, да? Вот этот человек знает, что вы как-то друг с другом связаны судьбой. Он знает, что, да, у вас какие-то, может быть, тяжеловатые отношения, в каком-то смысле карма отношений может быть тяжелые, но как будто вы узнали друг друга, когда встретились, и вы, мол, виделись и в прошлых жизнях, и как-то общались, и соприкасались, и, может, были в отношениях. И вот этот человек, когда вас встретил в жизни, да, он это все почувствовал сразу. Вот он почувствовал, что как-то вы судьбой связаны, он вас как будто бы узнал, понимаете? И поэтому, да, он чувствует очень сильное такое, как будто непреодолимое к вам притяжение, что вот эта судьба, что вы оба вплетены в общую сеть судеб в жизни, да, но связаны гораздо сильнее, допустим, чем другие люди, то есть ваши линии энергетические сильнее, да, чем у других людей. Здесь у нас такой священный паук или паучиха, как говорят. И, соответственно, это уже сеть мироздания, паутина мироздания нашего. Вот. И я считаю, что да, этот человек, он чувствует такую очень мощную связь
И даже вот, опять же, когда вы не вместе друг с другом, там, допустим, на расстоянии или не общаетесь, то он чувствует ваше настроение. И знает всегда, допустим, что вот если что-то с вами не так, то вот он начинает беспокоиться, да. То есть вот такая связь, очень сильная связь. Хорошо. Какие у вас отношения? Вот по какому типу вы идете отношений? Сова. Здесь у нас защитник света, отшельник, да? Но карта показывает то, что отношения действительно какие-то темные, что это отношения мистические. На самом деле каждый из вас хочет осветлить эти отношения, улучшить, но действительно в них много интриг, тайн, и часто, может быть, даже каждый из вас уходит в себя из этих отношений, вот просто пытаясь их проанализировать. И в этот момент кто-то из вас может становиться более пассивным. Но, с другой стороны, каждый и чувствует все равно эту связь, да. То есть связь мистическая, отношения мистические, непонятно, вот иногда даже непонятно, почему так сильно тянет. И даже есть такое тяготение от этих чувств. Нужны ли вы этому человеку? Тут у нас скоробей, жук-скоробей и 10 жезлов. С одной стороны, карта показывает, что для отношений много препятствий. С другой стороны, что для этого человека кажется, вот эти отношения – это как удача. То есть вы приносите ему в жизни удачу. Но нужно эти препятствия преодолеть. А вот какие препятствия для отношений? Бизон. Здесь у нас, ну, можно сказать, туз пентаклей, да? Может такое быть, что препятствием для отношений является даже вот материальное положение, деньги, какие-то ресурсы, чье-то вот финансовое положение из вас, да, или особенно этого человека. И с другой стороны, может быть, этого человека где-то держит имущество и деньги, наработанные в прошлом. То есть вообще эта карта очень связана с прошлым, да? Может, какие-то его тянут назад прошлые отношения. Будете ли вы вместе? Здесь мы видим сороку. 7 перьев, да? Карта показывает, ну, как, эта карта, можно сказать, 7 мечей. То есть перья – это мечи. Карта показывает хитрый ход. Карта показывает ключ, подборку ключа какого-то, да, радугу. То есть она говорит, что вы можете быть вместе, но как-то пока вот скрывать свои отношения от других и подобрать в итоге потихоньку ключ к тому, чтобы быть вместе вот основательно, да. Вот будущее ближайшие отношений. Это у нас с вами, значит, 3 мечей, это 3 перьев. Видите? Снегири. Ну, опять же, карта показывает, да, какие-то дожди, невзгоды, но это все можно преодолеть. Вот как эти птички, да, они очень сильно обладают таким умением выживать. И тут также вот, может быть, вы могли бы, ну, взять и вот пройти сквозь невзгоды, бури, там, проблемы с этим человеком. И в итоге вы же подберете ключ. То есть видно, что в будущем вы сможете вот как-то изловчиться, преодолеть эти препятствия. Но да, есть и люди препятствующие, и вот эти какие-то финансово-имущественные проблемы. То есть это нужно уметь преодолевать. Может, это и не снегири, может, это какие-то воробьишки цветные. Вот. Ну, в общем, карты показывают здесь, да, что вы в ближайшем будущем, может, столкнетесь и с проблемами, но это не говорит, что вы не останетесь вместе и что человек вас не любит, да. А скорее ему нужно вот из этих проблем потихоньку выколупываться, а вам ему лучше помогать, чем создавать еще большие препятствия. Вот. Ну, такой ответ по первой позиции получился. А мы идем дальше, к позиции номер 2. Нужны ли вы загаданному человеку, значит.
Тут какое-то универсо коти. Вот. Мне кажется, это мужской. Похоже на мужской, потому что синий, да? Тут какая-то прям... Смотрите, какая интересная. Тут, оказывается, это... Я даже их не рассмотрела раньше. Какая-то картинка прям на задней стороне птица, что-то. Вот прям так интересно. Кто бы мог подумать, да, что на маленьком флакончике такие рисунки. Так, неправильно взяла. Я перевернутые арканы не люблю. То есть я умею их читать, но я на них не гадаю. И так в колоде есть положительные, отрицательные карты, нейтральные, какая разница. Итак, тут у нас, значит, 4 жезлов, да? Здесь мы видим светлячков. Ну, естественно, карта говорит о том, что любите человека, серьезно к нему относитесь, надеетесь очень на него. У вас есть в любви такой момент, как сентиментальности, романтики и такой глубокой веры в то, что этот человек тоже вас любит. Вот так. Сейчас мы, конечно, проверим, есть ли чувства в ответ, но вы считаете, что вы как-то вот бываете в восторге от этого человека. Он для вас приятен. Вы считаете, что вы хорошо общаетесь друг с другом. Вот. Поэтому я бы сказала, да, что вы любите этого человека и вот прям стремитесь к нему, да. Стремитесь к нему. А он что чувствует? А он буйвол, получается, да? Ну, это у нас символ Иерофанта. Защитник священных традиций, да? Ну, я бы сказала, этот человек тоже вас любит. Хорошо и серьезно относится к вам. У него основательные к вам чувства, и такой человек очень точно знает, что вы соответствуете его каким-то жизненным этим, как сказать, установкам, да? Подходите ему во всем и подходите для брака. Вот. Или вы уже женат. То есть очень сильное уважение. Но это карта платонической любви. Здесь, видите, у буйвола, у священного такого буйвола, да, есть ключи на шее болтаются. То есть с помощью ваших отношений, как человек вот верит и знает, что он открывает многое в жизни, открывает себя, открывает возможности. И этот человек как будто на вас очень надеется. То есть прям такая возвышенная какая-то любовь у него к вам. Любовь, дружба, вера в вас. Вот такое. Интересная карта. Ну, хорошо. Давайте посмотрим тип ваших отношений. Вот какая у вас связь такая, да? Ваши отношения. Енот. Но енот – это символ пажа пентаклей. Карта прикольная. То есть это отношения такие, да, развивающиеся, когда людям друг с другом интересно, действительно, у них есть общие интересы, восхищение друг другом. Вот вы знаете, карта показывает, что может быть длительный союз. И люди стремятся в этом союзе к тому, чтобы обеспечить свою жизнь, чтобы вот жить хорошо, чтобы объединяться для усиления энергии, что вместе вы сила, а по отдельности это нет. То есть это семья. Я считаю, что карта именно символизирует семью. Вообще енот, он очень часто живет в семье, да, у него есть именно какой-то клан, и они стараются держаться вместе. Они, конечно, ходят воровать, но вместе. Они любят по помойкам шариться вместе. Ну, то есть вот у них есть такой командный дух. Они вот, я недавно видела ролики смешные, как они поднимаются, значит, по водосточной, по-моему, трубе и вообще как-то по стене кому-то в квартиру, что-то там они пытаются достать с этой квартиры, но вместе. Это очень смешно, они такие круглые, толстенькие, мохнатые. Ну, это вообще, енот — это, ну, милейшее существо просто. Обожаю енотов. Значит, у вас какие-то, ну, хорошие отношения, хорошая связь. Нужны ли вы этому человеку?
Ну, здесь у нас лунь. Лун. Я его лунь тогда называю, да? Ну, вот он как бы похож на утку, на гуся, но я знаю, что это другая птица. Короче, эта птица сидит на гнезде. Тут у нас 4 перьев. Это говорит не о аннулировании отношений, а именно о гнезде, о том, что высиживаем яйца. Поэтому нужны высиживать яйца вместе будете, да, на гнезде, то есть гнездо общее. То есть немножко другой символ, чем стандартной вот Райдер-Уэйт колоде. Плюс, заметьте, как нарисовали здесь 4-листный клевер, опять же, да, то есть вы приносите человеку удачу, совершенно точно. Дальше, значит. Есть ли препятствия для отношений? Попугай. Ну, вы знаете, попугай, это тоже как паж мечей, да, показывает сплетни, разговоры за спиной, пересуды. Из-за этого может возникать недоверие или ругань. Но в целом, я бы сказала, это вот сплетники, ну, это везде есть, и ничего страшного в них нет. На самом деле, если их не слушать, все нормально. Язык твой, враг твой, да, говорят? Так и есть. Так, значит, будете ли вы вместе? А вот тут вот у нас летучая мышь. 15-й, хотела сказать, 12-й аркан. Вы знаете, летучая мышь, она может, в принципе, показывать вот такое подвешенное состояние длительное время. Почему? Ну, у них же тоже семьи у летучих, даже это не летучая мышь, а может летучая лисица быть, но у них тоже семьи на дереве, они висят все вместе. То есть это может быть длительно одинаковая ситуация просто в отношениях. Давайте ее уточним. Вот я не думаю, что здесь дело в том, что вы там не будете. Вот орел, видите? Орел. То есть ясно, понятно, что это у нас король пентаклей, да? Нет, король мечей, перьев, да? Вот. Он показывает, что здесь как мужчина главный, так скажем, защитник, хранитель. То есть вот в этом суть. Поэтому я бы сказала, тут как бы длительно одна ситуация. Орлы же тоже вот они по парам живут. И давайте посмотрим ближайшее будущее отношений. Мышь. 4 пентаклей. Ну, карта показывает, опять же, все стабильно, все одинаково. Люди как будто бы вот в одном быту могут находиться, держаться друг за друга. Вот знаете, как карты показывают? И не сильно какие-то вау, страстные отношения, но стабильные. Вот так. То есть вы можете быть в браке, скорее всего. В браке, и там не сильно что-то развивается в этом браке, но можно годами вот в одинаковой ситуации быть друг с другом. Вот об этом речь скорее вот в этих картах. То есть вы человеку нужны буквально для семьи. Если возраст позволяет, для рождения детей. Да, не для приключений, да, не для вот этих страстей. И может даже и не совсем для романтики. А вот как кто-то очень надежный. Сказать, что вот там человек вами прямо обалденно восхищается, делает, может, кучу комплиментов. Нет. Или там она там готова вас хвалить сутками там, и полыхать. Нет. А скорее вот именно такое отношение полной стабильности. И бросать человек вас не будет. Но вот сказать, что вы от него прям любовное разнообразие дождетесь, я тоже не могу. Вот судя по этим картам. И хотите быть в стабильных отношениях? Вот будьте. Создавайте семью, если она еще не создана. Вот такой ответ для вас. Хорошо, идем дальше. Позиция номер 3. Наши фраше, зооэликсир. И, значит, я сегодня все карты перевернула, не обращайте внимания. Вы его любите. Вы петух, и это солнце. Прям кукарекает. Вставайте, говорит. Вот так же вы этого человека пытаетесь пробудить. Вы на него надеетесь, он для вас свет в окошке. Как петух видит солнце, так вы видите этого человека и радуетесь. Я бы сказала, именно такое восхищение
вот он для вас великолепный или великолепная. Вы считаете человека невероятно привлекательным, и у вас все горит. То есть вот именно об этом карта говорит, что это такие фееричные, невероятные какие-то бомбические чувства. Отношения вы считаете успехом, а человек для вас просто вот звезда, солнце. Звезда по имени Солнце. Хорошо, если вы узнаете себя и считаете, что данный петух просто супер, что чувствует этот петух к вам? Кролик. Луна. Лунная мечта. Вот смотрите, как интересно. Солнце и луна. Петух и кролик. Или заяц. Петух и заяц, да? Интересная команда собралась. Ну, человек с вами буквально ощущает мистическую связь. Возможно, вы не его типаж. Вот возможно. Но он не понимает сам, почему его так влечет к вам. Человек о вас постоянно думает, особенно по ночам. Если отдельно находится от вас, то очень скучает по вам, но не понимает, почему. И ему кажется, вы его приворожили. Вот прям об этом речь. То есть очень интересные карты. Вы прям горите на солнышке, да, а он там под луной ночью мерзнет. Вот, и думает, мечтает. Но романтика здесь просто факт. Плещет у вас страсть, у него романтика, да. Вы такой яркий, мощный петух, а он такой вот беленький, пушистенький зайчик. Или наоборот, он для вас петух, вы для него зайчик красивый, да? Он для вас солнце, вы для него луна. Вы знаете, как луна и солнце любят друг друга. Хоть и находятся как будто даже на расстоянии, да? А если их приблизить, солнце сожжет луну окончательно, там размерами не совпадают. Так, ладно, тип ваших отношений. Слон. Ну, тут у нас типа правосудие, да? Вот слон — это символ большой удачи, на самом деле. Мы же в каждой колоде все-таки обращаем на свое внимание, да, на что-то. Для меня слон — это символ бога Ганеша. А Ганеша всегда дает удачу и хорошую семью. Но также справедливость даже сама по себе в классической колоде показывает такой устойчивый и счастливый брак, да, официальный. Поэтому здесь люди, в принципе, могли друг к другу встретиться, чтобы потом быть в серьезных отношениях. Хорошо, нужны ли вы ему или ей? А вот тут у нас вот это моль, да, 12-й аркан. Он считает, вы ему полностью меняете жизнь, этому человеку. Поэтому мы уточним. В связи с вами у него все переворачивается, понимаете? Вот у меня карта улетела куда-то. Тут у нас, значит, морская черепашка по имени Наташка. С очками из Китая. Такая вот крутая, да? Ага, значит, это у нас рыцарь ракушек. Или может, это королева ракушек? Ну, как вот Нуртурер. Кто это у нас? Воспитатель, получается. Ну, значит, королева. Ну, что говорит карта? Конечно же, вы все переворачиваете в представлении этого человека. Ему нужно для того, чтобы быть с вами, распрощаться с прошлым. И он считает, что если вы женщина невероятно красивая и вы нуждаетесь в его любви, а если вы гадаете на женщину, то она очень сильно раскрывается вместе с вами, как женщина, свою женскую энергию. И даже если человек от вас отказывается, но внутри знает, что наоборот, что вы должны попробовать быть вместе, потому что вот это какой-то невероятный, интересный союз, да? Ладно. Есть ли препятствия для отношений? Здесь у нас олень. Ну, какой-то олень мешает вашим отношениям. 7 пентаклей. Ну, во-первых, смотрите, может быть человек, могут быть деньги, ожидание денег, ожидание лучшей жизни, да, ожидание там, когда все поправится вот у меня с деньгами, я буду с тобой. Ну, это бред. Потому что нужно вам дать понять человеку, что не надо ничего ждать, а просто жить, да, вместе преодолевать любые проблемы. Будете ли вы вместе? Верблюд.
Ну, верблюд, он вообще, вы знаете, он показывает на самом деле, да, типа вот как раз рыцаря жезлов, наверное, что идет движение вперед, да, караван идет в пустыне, и действительно могут развиваться отношения, но все-таки сказать, что точно вы поженитесь, трудно сказать, но приключений ждите совместных, да. Но опять же, мы же видим здесь рядом справедливость, которая может обеспечить вам брак. Поэтому, ну, развитие отношений, да, вот такого яркого, точно ждите. Может быть, совместный переезд, опять же, и там брак. И как в ближайшем будущем будут развиваться отношения. Тут типа дракона. Ага, башня. А вот из-за этого, да, тут проблемка. Вы можете на какое-то время ругаться, да, разрывать отношения, отказываться друг от друга. Или разъезжаться, допустим, человек уезжает куда-то там далеко, на заработки по павлину, который говорит о звезде, да, звезда. То есть может уезжать на заработки, допустим, чтобы поправить свое финансовое положение. Видите, отъезд идет. Точно, лошадь, отъезд. То есть это не башня расставания, а это отъезд, и из-за этого не вместе. И потом что будет? Потом осел. Видите, человек проявляет себя упрямо, потому что... А знаете почему, скорее всего? Допустим, человек едет зарабатывать, а вы его обвиняете, да? А потом он, конечно, будет проявлять себя как упрямый осел. Или вы, ага, ты уехал, я тебя не приму. И ягуар показывает, что все равно страсть возьмет свой верх, да, и будет развитие ярких отношений. Как говорится, ярко поссорились, ярко помирились. То есть человек потом приехать может, или вы к нему поедете и помиритесь. И опять будете общаться. Но у вас как-то вот все странно. То есть Солнце и Луна, они же противоположности, они же не похожи совершенно друг на друга. Да? И вот вы не похожи друг на друга. А вам нужно понять друг друга. Вас тянет как противоположности друг друга, как плюс и минус притягиваются. И, конечно, вы можете не быть согласны, там, когда человек куда-то уезжает, что-то там поехал зарабатывать, там, или она там, да, пытается на учебу поехать или еще что-нибудь. Конечно, обидно. Вот. Но если вы друг друга поймете, то все-таки можно будет быть вместе. Ну, вот такой интересный ответ по третьей позиции. А всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь. Всем пока и до новых встреч.